А нигде забирают напротив водится или в трибуне? Вот я не помню, он черпать будет или... Да, он будет сейчас черпать воду, смотри. Вот. Да. Он сливает с ключом. Оп, да. То есть он не сильно плюхается, да, на воду? Он... Ну как, садится животом. Вот на балкон выйти, посмотреть, какая вертолет еще. Там солнце не видно. Потом выгрузил и пошел, да? Это тогда они... были вот только что, который полетал за... Их два. Прям поверху выворачивает. Вот под балку. Да. Ага, да. Прям трое. Ну, это вообще маленький. Да, он плохо не... А он куда забирается? Вот смотрим номер какой. А, это 866, да. Эх, скрыл за деревьями. Капец. Но он его сейчас не потушил, он бросил. А, сбросил.